Начальник черговой змины оперативно-диспетчерского видел «Мистер Кривый Риг, майор Воскобойник Александр Александрович. час 43 в оперативно-диспетчерский отдел Кривого Рога поступил звонок, что произошел взрыв, как люди звонили газа, в доме Полермонтова, 11, предположительно, квартира на втором этаже. Пока данных не было, как квартира, сразу к месту было направлено подразделение 10 спасательной части, 11 -й спасательной части два отделения, лестница и цистерна. И также выехал оперативно коррекционный центр. Выехали. По прибытию к месту было определено, что горит второй этаж, квартира с, на втором этаже, 26-я квартира, сразу горела и пошло гореть на 25-ю квартиру. Сразу было также направлено подразделение на цистерне 29 части, плюс 26 и 14 части. Сразу при прибытии приступили, в первую очередь подали ствол на тушение пожара, ствол первой помощи, и поставили лестницы на эвакуацию людей. С тыльной стороны подъезда приступили к эвакуации по трехколенной лестнице и штурмовке комбинированным способом. Спасли троих детей с пятого этажа и шести взрослых с тыльной стороны. Также со стороны подъезда, под подъезд сразу спасли двоих людей по автолестнице с третьего, четвертого этажа сняли. И в течение в том времени, когда уже приступили к тушению, начали выводить людей с пятого, четвертого этажа. Вывели в общей сложности еще шестерых людей. Кого вывели, кого вынесли, кого в аппаратах для дыхания вывели. Потому что были все пожилые в основном люди, кто с палочкой, кто не ходячие. Бабушки двоих выносили на руках, выносили звенья ГДЗС. Работало три звена ГДЗС, работало, участвовало в тушении. Когда вывели всех пострадавших, в течение минут 15, в принципе, затушили пожар, в общей сложности спасли 17 человек. Пострадавшие находятся в поликлинике, 7 человек, 6 легкой степени, одна чуть тяжелее, надышались. Ну, все угарные да, газы, состояние у них всех средней тяжести, погибших нет. Отселение произошло в ближайший лицей Криворожский центральный городской лицей. Занимаются городские власти, прибыли сюда, заместитель мэра, также начальник ЖКХ города прибыли, и они занимались расселением, прибыл автобус для отвезли людей, также рассел... задействована служба наша державная служба в начальной ситуации, также милиция громадского порядка, скорая помощь, газовая служба, электрослужба и службы города. Также задействована наша городское при исполкоме тоже отделы жарной службы нашей, ну, по чрезвычайным ситуациям.